Сегодня я был в магазине, хотел себе купить мороженку. Искал шоколадную, очень вкусную. Я долго искал, но вдруг я заметил ее. Варп шоколады, шоколадный, то, что нужно. Я взял, но оказалось, то, что она была двойной. Мне двойные не нравятся, поэтому я положил ее обратно. Я увидел вторую мороженку, купил ее, вышел из магазина. Но вдруг мне позвонили. Я положил мороженую в сторонку, ответил. Оказалось, мне звонила мама. И я счастливо пошел домой. Я пришел домой, сел на диван, включил телевизор. По телевизору шли вороны. Они были очень смешные. В один момент я увидел хлеб. Я поставил на живот, и я понял, что я хочу кушать. Мой живот начал выручать. я потер его. Я вспомнил, что купил мороженку. Пошел к холодильнику. Я начал открывать холодильник. Открыл холодильник, посмотрел на всех полках. Открыл ящики. Первый ящик, второй ящик. Ничего не нашел. Посмотрел на этих полках. Тоже ничего не нашел. И испугался. От неожиданности я аж упал. Встал. Я закрыл первый холодильник. Открыл морозилку. Я всегда ложу мороженое первый ящик. Открыл ящик, но он не открывается. Я от неожиданности даже упал. Я встал. Закрыл ящик. Закрыл морозилку. Мне стало очень грустно. Я аж хотел заплакать. Я посмотрел вниз. И вспомнил то, что я оставил мороженку. Я вернулся на место, где была мороженка. Я смотрелся. Не нашел мороженку. Я был в панике. Я вернулся домой. Но вдруг до меня доперло то, то, что если я не смог открыть первый ящик, то значит я мог положить мороженку во второй ящик. Я попробовал открыть. Второй ящик немного открылся, и я закрыл его. Значит, я положил мороженку в третий ящик. Да, я нашел свою мороженку. Я был очень рад. Она была такая вкусненькая, шоколадная. Я люблю ее. Ну что ж, ребята, всем спасибо за просмотр. С вами был мистер Джекпот. Я надеюсь, что вам понравился такой формат видео. Короче говоря, мне он тоже очень нравится. Впервые я видел такой формат у э, друзей на канале Ром Factory. Да, они снимают, короче говоря, и другие разные, типа, такого же херни. Да. Ну что ж, я надеюсь, что вы поставите много-много лайков. Просмотров тоже много. Ну что ж, а я желаю вам удачи. Всем пока, че.